o goh ge Друзья, мы с тобою мыльстью Божью пережили Великий Пост, Страстную Седмицу и застрелили праздник праздников и торжество торжеств светлые Христовые Воскресенье. Пережив Великий Пост и Страстную Седмицу, мы вступили в славный день Воскресения Христова и всегда всю неделю каждый день мы и не только эту светлую Седмицу, но и до славного Вознесения Христова мы всегда приветствуем друг друга словами «Христос воскресе, воистину воскресе». Действительно, великая радость, великие слова, слова утешения, слова радости. И переживая Светлую Седмицу, как один пасхальный день, мы делимся радостью воскресения Христова со всеми, своими родными и теми людьми, которые перешли в иной мир. Святая Церковь — это не только Стены здания ⁇ это не только несколько людей, святая церковь, это и э, люди как живые, так и умершие. Поэтому, э, живя на земле, мы э, называемся церковь, церковью воинствующей. Э, те, которые перешли в иной мир и которые имели э, жизнь святую, они перешли в церковь торжествующую. Но все мы составляем одну единую церковь, глава которой наш Христос. Поэтому во вторник после Светлой Седмицы Церковь установила такой день, как Поминовение Усопших или День Радоница, от слова «радость». То есть мы идем на кладбище, мы идем в те места, где погреблены наши родные, веря в то, что они тоже живы, ведь как в Ветхом Завете Господь сказал, что «я Бог». Авраама, Бог Исаака, Бог Иакова не есть Бог мертвых, но Бог живых, так как у Бога все живы. Мы идем к нашим родственникам усопшим и возвещаем им радость воскресения. С ними приветствуемся словами Христос Воскресе, воистину Воскресе, и вот эту вот радость разделяем вместе с ними. Так как обычно это будние дни, дни рабочие, то некоторые люди идут на в кладбище воскресенья. В народе этот день еще называется «проводки» или «гробки», как там говорят в некоторых селах. И очень важно в этот день не прийти, чтобы помянуть, помянуть усопшего какими-то продуктами, а не дай Бог еще спиртными напитками. То есть этот день нужно начать с богослужения. Прийти в храм, поставить свечки о покаянии своих родных, помолиться на службе, очень хорошо в этот день еще бы причаститься, поисповедавшись причаститься, подать записки на литургию, после литургии отстоять панихиду и э, с, значит, с молитвенным настроем идти на кладбище, чтобы там уже продолжить поминовение. Ведь поминовение – это не значит э, поминать едой. Поминовение – это поминаем мы молитвой. То есть мы вспоминаем своего родного человека, можно просто даже постоять, помолчать, вспомнив какие-то моменты жизни, Связанные с этим человеком. А еще очень хорошо на могиле отслужить панихиду или литию мирским чином. И вот это будет правильно, это будет утешение. Потому что живя на земле, мы можем много изменить в своей жизни, мы можем покаяться в своих грехах, мы можем примириться, примириться с человеком, с кем были в ссоре. За чертой смерти такой возможности нет. И так как у нас у всех бессмертная душа, перейдя в иной мир. Души усопших ждут от нас этой молитвенной поддержки. И благодатью Божьей, через молитвы церкви, через молитвы родных Господь прощает грехи усопшего человека. Поэтому не только после Пасхи радоница является днем поминовения. В течение года несколько таких дней, в которые мы особо почитаем наших усопших, вспоминая их молитвенным образом. И верим в то, что через наши молитвы, через молитвы церкви Господь прощает грехи этого человека и вселяет его вселение селение с праведными. Поэтому радоница – это радость, которую мы несем нашим усопшим сродникам, делясь этой радостью воскресения Христова. И дай Бог, чтобы мы всегда этот день проводили не так, как, к сожалению, видя на кладбище сегодня, превращаемся все в язычество, когда и спиртные напитки выливаются на холм могильный, когда оставляется еда, которую можно раздать людям неимущим, людям голодным, которые помолятся за этого усопшего. Нужно этот день проводить правильно, с молитвой, с поминовением, в этот день раздавать милостыню, чтобы нищие молились за усопших. Это очень важно. Єдине, чого потребує душа померлого – це молитви, яка є хлібом для тих, хто перейшов в другий світ. Пам'ятати усопшого молитвою ми повинні кожен день. І звісно, бувають такі ситуації, коли неможливо прийти в, в положений день на кладбище, щоб там помолитися, провідати, порадуватися Воскресенням Христовим. с нашим усопшим сродником. Но мы должны знать, что Господь, Он присутствует везде, и Он всегда наши слышит молитвы. Есть возможность, мы должны, значит, в этот день пойти в храм, даже просто зайти, поставив свечку, помолиться или подать записочку на панихиду. Либо, если мы не можем выйти в храм, помолиться дома. И вот через нашу молитву, через нашу веру в молитве, Господь все равно нашу молитву примет и будет утешением для нашего усопшего сродника. Не обязательно бути на кладбищі, якщо це не виходить. Можна помолитися і вдома. або, звісно ж, самое главное, в церкві. Ну, самое главное, не оставить в этот день без молитви, як і во всі дні нашої жизни, нашого усопшего. Церква наша, як мати, любить і молиться як за живих, так і за померлих. І якщо у людини немає рідних, свята православна церква піклується про неї. Бог же есть любовь, и, конечно же, Он заботится о каждом человеке, как о живом, так и усопшем. И все богослужение за упокойное говорится не конкретно об отдельном человеке, а вся церковь молится о всех усопших, православных христиан, о всех, которые ведомые и неведомые, о всех, которые... Мы знаем, как умерли те, которые без вести пропавшие, те люди, которые одинокие, те люди, которые имели родственников, которые сейчас за них молятся. Но Господь печется о всех. И когда мы молимся о покоении всех от века почивших православных христиан, Господь же видит все и знает, и Он знает каждую душу усопшего человека. И, конечно же, через молитву церкви Он проявляет милосердие к этой душе. А если этот человек даже был одинок, но в своей жизни был христианином, совершал добрые дела, общался с людьми, помогал людям, то, конечно же, за ним останутся эти добрые дела, и останутся люди, которые всю жизнь будут его вспоминать молитвенно, даже если они не являются его родственниками. Между светом живых и померлых існує тесный связок, который невидимый людям, але его можно відчути телесными очами мы не можем видеть духовный мир. То есть духовный мир он видится только тогда когда мы покидаем вот этот вот храм нашего, нашей души, наше тело. тогда мы переходим в иной мир, который, в который через который мы видим и присутствие ангелов, присутствие и святых. И конечно же вспоминая молитвенно усопших мы как бы с ними общаемся духовно. То есть мы не видим их конкретно лицом к лицу, но мы общаемся и мы верим, что через молитву они нас слышат, и через молитву как бы мы чувствуем их присутствие. Потому что у Бога, опять же повторюсь, все живы, у Бога мертвых нет. И, конечно же, связь с миром иным есть, через, опять же, через церковь, через таинство, через молитву. Мы должны всегда помнить о том, что нам тоже придется когда-то умереть, и еще есть такое вот учение некоторых святых отцов о том, что очень полезно посещение кладбища, потому что бывшие не только раз в году на проводке или там в дни памяти наших усопших родных, а именно почаще, потому что проходя могилы людей, которые здесь лежат, мы понимаем, что и нам придется скоро здесь в таком состоянии находиться. И вспоминая вот это вот, и понимая вот эту вот всю ситуацию, мы тогда воздержимся от греха. Поэтому и святые отцы говорят, что помни день последний и во век не согрешишь. Если мы будем всегда понимать о том, что в любой момент, тем более мы не знаем, когда мы и когда какой человек может предстать пред Богом. Это мы понимаем, что в любой момент я сегодня или завтра или сейчас могу пристать пред Богом и как я пристану, если меня тянет плоть моя к греху, если я буду пред Богом, меня будет обличать совесть и, конечно же, Господь меня осудит. Поэтому понимая это, понимая, что любой, любая минута, любой час, любой день может быть последним, человек через это обращается к Богу и Господь его сохраняет от греха. И человек тогда не согрешает. Это очень важно. Когда во времена богоборческой власти, советской власти, они пытались вот это вот искоренить из человека, запугать человека словом смерть. И сегодня, сталкиваясь с многими людьми, говоря о смерти, они боятся этого слова. А мы не должны бояться, потому что мы должны бояться того, чтобы оскорбить Бога своей жизнью. Но смерти не должны бояться, потому что для христианина, верующего, для христианина, любящего Бога, смерть — это просто переход. Как апостол Павел говорит, что для меня смерть — это приобретение. То есть через смерть должны все пройти, но через смерть я соединяюсь с Христом. И многие святые стремились к тому, чтобы уже быстрее разрешиться от этого тела, чтобы быть с Богом. Конечно же, это должно быть все через веру. Человек неверующий этого понять не может. Для чоловіка не віруючого це совершенно непонятно. Тож, друже, будемо просити Бога, щоб Він дарував нам віру, любов і надію на Його милосердя. Слава Богу за все!